Дмитриевич. Все включила, да? Добрый день. Сегодня мы разговариваем с Борисом Дмитриевичем. Опять же, не делаем вид, что мы друг друга не знаем. Это, наверное, года 3, наверное, не виделись, да? Борь, расскажи, пожалуйста, что у тебя произошло за эти 3 года? Я начал замечать, что существуют какие-то проблемы, постоянное прикусывание щеки, постоянное смещение челюстей в какие-то непонятные стороны. Плюс ко всему дополнительно появились боли в шейном отделе, которые очень часто мучили, естественно, не понимая о том, что это может быть взаимосвязано. Вот. Несколько лет назад, получается, тебе было установлено 2 коронки на имплантантах. Да. То есть сначала выяснили, что лечению не подлежит 6, 7, да? Да. 8 были удалены в тот момент? Удаляли, но я, честно, не помню. То есть я знаю, что где-то нету 8, а где-то они остались. Врачи, стоматологи сказали, что смысла в удалении их нет. Вон он, последняя торчит. Когда пришло время вспомнить опять о зубах, когда они начали беспокоить, естественно, я начал лечение. То есть большую часть, точнее не большую, все зубы я вылечил. 2 из них были заменены, установлены импланты, коронки. Расскажи, когда у тебя проблемы с шеей начались? Проблемы с шеей, в принципе, меня преследуют с 25 лет. То есть уже 11 лет последних? Да. Но это усугублялось. То есть усугублялось как с 25, примерно раз в год у меня выстреливала спина конкретно так, что я Какой сидел отдел? на полах. Крестцовый. Крестцовый. Локализация боли была по всему телу практически. Боль была блуждающая, беспокоила то шейный отдел, то грудной, Да. то поясничный, то крестцовый. Да. То есть при этом ноги себя чувствовали Ноги нормально? более или менее, да, хорошо, но руки, шея, предплечья, там уже так потяжелее, потому что ощущалось, то есть каждое движение от той или иной части тела, оно отдавало небольшие болезненные ощущения в какой-то из определенных отделов, который в данной ситуации сейчас был воспален. Чаще всего это был пояснично-крестцовый. Нашли опухоль шваному в крестце. Понятно. Нейрохирург вырезал. Состояние после этого улучшилось? Улучшилось всего. Он сказал, что пытайся следить за этим, потому что не факт, что именно это было основной причиной. Потому что шванома — это такая штука, что она воспаляется, она начинает раздуваться, и, естественно, начинает сдавливать нервные окончания, из-за этого у тебя начинаются болевые ощущения. То есть мы ее убрали, то есть воспаляться нечему, но это не отменяет того, что может быть какие-то другие дегенеративные какие-то процессы. При проведении контраста или что-то? МРТ делали, МРТ с контрастом, КТ с контрастом, КТ головы, позвоночника, грудной, то есть там все тело практически мне компьютерная томография смотрели, и никто ничего не мог сказать. Что-то беспокоило тебя с точки зрения зубов до 25 лет? Не придавал никогда этому значения. У стоматологов как часто было? Вообще не часто. Практически практически не было. Этап именно полноценное лечение зубов был 2 года назад. Я вылечил все зубы и 2 коронки. Поставили 2 коронки, причем поставил друг школьный, то есть хороший друг, на самом деле классный техник. Сделано все было по книжкам. Что-то у тебя по ощущениям изменилось за те 1,5 года, которые ты провел уже отпротезированной, до нашей с тобой встречи недавно? Максимально, что изменилось, это только то, что практически я не чувствовал, что происходит здесь. То есть я жую. Когда мы с тобой встретились, что тебя больше всего беспокоило? Стираемость зубов была? Стираемость зубов — это мне еще после лечения объяснили, что на 60% стачиваемость зубов, и в скором времени надо их выравнивать и так далее, поднимать полностью весь уровень той челюсти, которая у меня изначально была сформирована. Плюс при жевании у меня постоянное закусывание щеки было. И что-то было еще. Я пытаюсь сейчас просто вспомнить, я же, по какой-то определенной причине обратился. Там бывает ком в горле, головные боли частые, тревожное состояние. Все, я вспомнил точно, да.
Нет, то, что самая основная моя причина была, то, что я последнее время стал замечать, как у меня сильно сдавливается челюсть. У меня начинают болеть вот боковые участки, грубо говоря, челюсти. И самым эпицентром был моего решения как бы обратиться, это когда ночью во сне я прям аж чувствовал, как я сдавливаю челюсть так, что я просыпаюсь. Ну, это бруксизм. То есть И я прям чувствую, потому что как бы мозг отключен, но получается все равно мой организм как-то дает мне восприятие того, что что-то у тебя сейчас в данный момент происходит. Ну и плюс вдобавок как бы участились случаи именно храпа, когда тебя начинают потом в бок толкать, что типа, ну что такое-то, ну как так-то? И все, и ты пытаешься все время искать только одно положение для того, чтобы просто поспать. Ну, из-за этого и сон как бы страдает, и в принципе ты сам страдаешь, потому что там это недосыпание. И так. Больше всего беспокоил бруксизм, напряжение мышц во время сна, тянущее состояние. Утром просыпался, голова не болела? Нет, ну головных болей как таковых вообще в принципе не было. И я так, ну, то есть они бывают, там, но в основном там, если давление где-нибудь скакануло там, или еще что-то. Но... Когда мы встретились в прошлый раз для того, чтобы поговорить как раз на консультации по поводу капы, при проведении фотопротокола я увидел пару контактов на зубах, которых, на мой взгляд, там быть не должно было быть. Мы их подпилили на всякий случай, чтобы посмотреть, как изменится состояние Бориса Дмитриевича через пару-тройку дней после подпиливания. Что произошло? Соматическое какое-то состояние, ты сам себе пытаешься внушить, что все хорошо, потому что ты был у специалиста, он тебе помог, он тебе исправил, и ты сейчас вот такой счастливый. Вот. Ну, на тот момент, что у меня был день рождения дочери, и я, может быть, воодушевлен всем происходящим. Все, у меня... Я могу лечить людей на расстоянии, Может, я воспарил просто, и казалось, что все замечательно, все хорошо. Вот. Но я действительно чувствовал, что стало лучше. Лучше именно состояние в плане того, что нету вот этого давления. В общем, какая-то легкость появилась. Легкость была вообще воздушная. Во рту появилось ощущение легкости. А по сути мы убрали на направляющих буграх диоксид цирконовых коронок на имплантатах пару-тройку контактов. Незначительных, абсолютно невыраженных, на которые в других обстоятельствах просто не обратили бы внимания. Сейчас прошло уже 3 недели после подпиливания. Ну вот я, когда мы с тобой созванивались по телефону, мы с тобой поговорили, что как бы вопрос необходимости капы мы еще пока что откладываем. Смотрим просто на то, как меняется твое состояние после подпиливания. И я сказал, что скорее всего через пару-тройку недель, вероятнее всего, мы эти контактные точки еще раз найдем. Поэтому нужно будет их, вероятнее всего, еще раз подпилить. После этого уже решать необходимость лечения на сплинте. Когда мы созванивались позавчера по телефону, ты сказал, что как-то челюсть куда-то стала по ощущениям уходить. Ну, то есть в расслабленном состоянии, когда просто не пытаешься ловить именно прикус, а просто вот обратил внимание, что нижняя челюсть, она как будто ушла чуть-чуть назад и чуть-чуть левее. Сдвигается, верхняя сдвигается вперед, нижняя как будто остается как бы на месте. Как будто челюсть сама вот пытается вот встать в то положение, которое у нее есть. Очень сильно как бы прикусил прям вот нижний уголок. Как-то, раньше такого не было. Ну, левая часть вообще никогда. То есть обычно всегда страдала у меня правая сторона. Всем хоп, перекусил щеку. Ну ладно уже. Там уже и шрамы образовались, все что угодно, но с левой стороны такого не было никогда. Как раньше, когда ты утром просыпаешься, пытаешься встать, а у тебя вот просто затекший шейный отдел, ты еще минут 10 потом ходишь, пытаешься как-то размять ее, покрутить немножко шеи. Очень часто вот такое было. Вот, но сейчас такого практически нет. С бруксизмом как дела обстоят? Ну, стало легче. То есть нет того давления, потому что я не, чтобы давление было, мне кажется, это надо мне постоянно его ровно держать, тогда я пойму. Но так как его нет, и даже если я челюсть смыкаю полностью по прикусу, я не ощущаю никаких давлений, которые были до этого. То есть мышцы как будто чуть, слегка они подрасслабились. Вот прям очень хорошо. Что? Что хочешь сказать? Не тереть? Блин, так бы и сказала. Прервала бы нас и все. Я не могу. Почему? Можно, мы же в свободном полете. Не стесняйся. Поучаствуй в диалоге тоже.
Можешь там, если мы там очень выглядим зажато, можешь шутку отмочить какую-нибудь. Понятно. Видишь, у нас у всех психосоматика. Вот. То состояние эйфории, которое было 3 недели назад, полностью прошло. Состояние по щеке, появились новые контактные точки. То есть с другой стороны теперь стал прикусывать щеку. Еще эйфория не прошла, конечно, потому что облегчение все равно оно есть, оно чувствуется. Просто на первоначальных этапах ты придаешь этому слишком много значения, а чуть-чуть уже потом, то есть это как курс лечения. То есть чем дальше лечение проходит, тем больше ты успокаиваешься, понимаешь, что уже все. Ну, грубо говоря, получается, ты привыкаешь к какой-то боли и дискомфорту и живешь с ним уже нормально, считаешь, что это нормой жизни. Потом что-то произошло в лучшую сторону, ты бах, почувствовал сразу такой резкий скачок в сторону улучшения, а потом просто ты с ним уже привыкаешь жить, и он тебе кажется абсолютно обыденным. Хорошо, если бы оно всегда у нас только в улучшение шло. В голове в моей, что я там такой капец больной, хотя всю свою жизнь, мне говорили, что у меня офигеть какой мощный корсет мышечный и костный. И у меня с самого детства, по сей день, никогда проблем со здоровьем вообще в принципе не было. Естественно, я на этой почве в своей голове начал крутить, может, у меня действительно организм разрушает, я же по врачам-то не ходил. Я пошел делать полное обследование. Вообще все, кровь, ФГДС и колоноскопию, и все, что только можно, вообще все сделал, все везде. Развлекался. У тебя тревожность была? И ты думаешь, так, а что это за такие как бы симптомы стереотипные? И вот на фоне всего этого, когда тебе там говорят, у тебя там глаза покраснели, там мешки под глазами, у тебя там проблемы с почками, у тебя проблемы там с печенью и так далее, там, я же не врач. То есть мне это может диагностировать только врач. А когда люди ходят и говорят об этом постоянно, ты, естественно, на подсознательном уровне начинаешь задумываться, действительно ли я разрушаюсь, действительно, может, у меня проблемы какие-то. В конечном итоге я сделал полностью, все обследовал, мне все врачи хором сказали о том, что ты здоровее всех здоровых, у тебя никаких нету ни полипов, никаких ни наростов, ничего, у тебя идеальный просто-напросто кишечник. Это давно было? Вот, недавно. Какое у тебя артериальное давление? Среднестатистическое? Да, в пределах нормы. Стабильно. 120 на 80 или как? Ну, так, 126, там, иногда 130, вот в этих пределах. Естественно, с возрастом иногда бывают такие ситуации, там торопился куда-то, там, не позавтракал, например, в течение дня замотался, там, не перекусил, домой приезжаешь, у тебя бах! И там где-то 160, 170. То есть бывает? Разово. Разово, но очень редко, как бы, но бывает так. Аритмия? Нет, в том-то и дело. Можно в армию идти, в ЧВК вступать. То есть кошмары снятся по ночам, значит. Соответственно. То есть до этого у тебя проблемы со сном были серьезные? Ну такие, да, потому что я просыпался каждый раз, я очень тяжело вставал. В первые дни после подпиливания я так сладко спал. Да? То есть в этом плане было прям... И все, я просыпался вообще очень в хорошем настроении, состоянии духа. А поскольку спишь? Часов по 8. Нормально. Посмотрим, как во рту, контактные точки проверим. Может, видео снимем, как там движение, именно внутриротовую съемку, может быть, тогда сделаем. Замкнем и откроем. Открываем, сомкнем. И движение нижней челюсти вправо скользим по зубам. Закроем. Назад соскальзываем на все зубы. И скользим влево. Вот, контакты нашли на переднюю группу зубов. Убираем. Как сейчас? Получше? Да. Они бы скололись у тебя, если бы это был не диоксид циркона, цельноциркониевые коронки, они не колятся. Причем имплантанты хорошо поставлены, поэтому все работает. Слабым звеном оказалось, твоя мышечная система. Они пытаются подстроиться за счет мышей. Они начинают тянуть. Сейчас посмотрим, как это скажется на тебе в течение 2-3 дней мышечный ответ. Почему ты прикусил себя с левой стороны? Потому что у тебя больше движений появилось
и ты стал бить по передней, у тебя складывается ощущение, ты мне еще звонил по телефону, говорил, у меня такое ощущение, что нижняя челюсть ушла назад, она наоборот вперед у тебя вышла. Я думаю, что тебе не избежать хорошего лечения в спринте с большой долей вероятности. Это один из поводов, то есть вот то, что у тебя сейчас мышцы перенастраиваются, и ты начинаешь, мы просто убрали то, что заставляло твою спину находиться в вынужденном положении, еще дополнительно ко всем твоим проблемам с опорно-двигательной системой. Мы убрали этот блок, у тебя челюсть выехала, ты сейчас начинаешь больше передними зубами бить. Это приведет к экстремальности. Но тут еще был балансирующий контакт. Мышцы все равно ушли в гипертонус. Я опять его чуть-чуть убрал, и у тебя снова сейчас, возможно, появится это ощущение эйфории. А потом оно может точно так же легко и пройти. Соответственно, здесь нужно будет, вероятнее всего, относить капу, поднять высоту и расслабить мышцы. Вот тут будет изменения уже со всей опорно-двигательной системой, за ними надо будет наблюдать. Но после того, как твоя нижняя челюсть расслабится, скорее всего произойдет ротация, челюсть будет суставные головки, хотя лечить их тебе не надо, они у тебя идеальные, там суставы, огромный запас хрящевой ткани, диски классные, то есть вообще проблем нет. Но само по себе положение нижней челюсти относительно верхней, оно неправильное. И все, что было, мышцы, все, что мешало, мышцы постепенно сточили. Гипертонус этот, который в момент роста твоего нарастал и постоянно все заставлял все это сошлифовываться. И после того, как мышцы расслабятся, челюсть выйдет и будет стоять совсем по-другому. Если она выйдет очень вперед, то это критично. Здесь надо будет что-то делать, просто размера и ширины и длины верхней челюсти тогда чуть-чуть не хватает. Соответственно, нижние собрать куда-то в кучу тоже там не получится. Поэтому надо будет думать, что делать. Ну, в общем, по высоте большая может предстоять работа. Сейчас посмотрим, как ты себя будешь чувствовать. Потому что после капы, как правило, у таких пациентов с такой проблемой, как у пациентов с такой же проблемой, как у тебя, как правило, в боковом отделе вагон места. То есть, когда все расслабляется, мышцы приходят в норму, то в боковых отделах такие пространства и щели образуются, которые надо восстанавливать, тем более, что все сточено. Уже как бы стертые зубы есть, и это боковые зубы, дальние. Удачно будет, если все сойдется, грубо говоря, и контакт будет только там. Нужно восстанавливать только на малярах. Но есть вероятность, что резцы передние, они сейчас у тебя в норме прикус, который мы считаем нормой, верхние зубы перекрывают нижние не более 1/3, у тебя сейчас вот так. То есть ты пришел неделю назад, был прямой прикус, есть фотки, а сейчас вот так вот уже практически. Расслабились мышцы и челюсть вышла. Соответственно, это может еще процесс еще произойти разок. Так мы посмотрим. Ой-ой, нам надо отпускать тебя.